السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في видео جديد. Дорогие зрители, добро пожаловать на новое видео. Сегодня, иншаллах, мы показываем Макрон, как он обиделся, когда на него сделали карикатуру, и он пожаловался против этого. Как там, что там, давай начнем. Но сначала хотел вам говорить, мы делали ролик про Бельгию, исламофобию. Один сидел, готовил свою в Монульбеке. Монульбек это мусульманский район в Брусле, в Бельгии. Один в тротуаре сидел, свою пистолет готовил к бойне. Еще там граната нашли в этом районе. Еще потом кто-то ножом начал угрожать людей в этом районе. Сказали, что он псих, потому что он из них, он не мусульманин. После этого сразу был, значит, в такой же день тогда, но я забыл об этом говорить, что в Нидерланде взрыв, ты скажешь взрыв Европы, это, наверное, какой-то мусульманин. Нет, это взрыв против ислама, против мусульман. Взрыв, то есть вот это взрывите, ну как сказать, ну вот эта бомба, давай скажем, бомба возле этот халальный магазин. И он взорвался, эта бомба, и, хамдулла, никого не было, это было ночью. Но представьте, что грозит мусульманам в Европе. Надо задуматься об этом. Куда ехать? Конечно, если ты уехал в Европу из-за притеснения на родину, я не говорю тебе, иди домой, там, где ты оттуда убежал. Нет, ищи другие варианты. Я не знаю, какие варианты, посмотри там сам, иншаллах. Я не могу там советовать, но где общество мусульман, то есть среди мусульман ты живешь. Это самый лучший вариант. Давай начнем. Исламофобия, что там, как там? Макрон. Мы показали Макрон год назад, когда он сказал, ислам проживает кризис во всем мире, он так сказал. После этого у него кризисы начали, и экономический кризис, и получил шабалак, или как пощечину получил хорошенько, и потом топтали его везде, свою фото везде топтали, народ не любит его, это французский народ, кто его ударил по щеке, это был француз. Тоже здесь Макрон любит своего народа, тоже его фото там рвали, его фото топтали ногами. Это французы, ребят, это французы, это не мусульмане, субханаллах. Аллах его унизил. Это для нас знамение, субханаллах, это человек вышел против мусульман. Это знамение для нас, понимаешь, алхамдулилля. И что, победа за нас, победа за исламом. Что нового? Что нового? Там эти, вы еще поняли, протесты сейчас против обязательно, принудительно субстанция от баранаминуса. Вы уже понимаете, что такое баранаминус, субстанция, хорошо? И он здесь говорил, все, что противоречит его убеждению. Он же сказал, там есть свобода, у нас свобода слова, что мы хотим там делать. Он что сказал здесь? Это Арабия, это саудский канал на России, он перевел это. Он что сказал? La liberté où je ne dois rien à personne n'existe pas. Aucune liberté n'existe sans devoir. Он говорит, нету, по-арабски здесь, ля тужит хурия бедун ваджиб. Так кто знает арабский, можешь перевести это легко. Нету свобода без обязательностей. Помнишь, у нас он говорит, ну, у нас что, кто хочет, пишет, у нас свобода, либерте, как они говорят. La liberté où je ne dois rien à personne n'existe pas. Это говорит, такая свобода, которую я никому не должен, это свобода, это... C'est une fiction. Une fiction, это фантастика. Une fiction. Les gens se mentent à eux-mêmes. Это ложь, которую вы себе говорите. Ma liberté ne s'arrête que là où la liberté de l'autre. А почему это раньше он говорит, моя свобода заканчивается тогда, когда начинается свобода другого человека или других. Понимаете, да? А почему тогда, когда против пророка Мухаммада саллаллаху карикатуры, там такая свобода не существует? Я не понимаю, вообще. Еще дальше, вообще, это недавно, то есть это 28-й, это вчера, вообще, французский новостной сайт, вообще. Эммануэль Макрон подает жалобу на владельца панна, это баннер, изображающего его как Гитлера. Смотри, это вот интересно, давай сейчас откроем. Это кто? Это француз, купил баннер, это владелец компании, которая занимается этим баннером. И написал, это Гитлер, и там Макрон. И сказал, это означает повинуйтесь, возьмите, это все вакцинация, вот это, чтобы Google
Какой Google? Ну, YouTube это Google, да, чтобы YouTube не заблокировал мой канал. Кто знает об этом, я уже об этом говорил в телеграм-канале, первый ролик на телеграм-канале об этом объяснил. Знаешь, короче, он говорит, повинуйтесь, он говорит, типа, Гитлер же хочет, чтобы люди взяли принуждение к субстанции от баранаминус. И это же свобода слова. Это же свобода слова, мистер Макрон, а свобода слова. Нет, он подал в суд, чтобы адвокаты главы государства подают жалобы на публичное оскорбление личности президента республики. То есть нельзя, ты что там, типа отвечаешь, взял на себя ответственность за свой поступок. Ужас, блин, ужас. Жаловаться, но когда пророк Мухаммад и миллиарды людей, 1,5 миллиарда людей на земле, не, у нас свобода слова. Тоже, когда ему сказали, где свобода, мы хотим, правильно? Но я не хочу получить эту субстанцию от баранаминуса. Зачем мне принуждают? Он говорит, нету такой свободы без ограничения, без обязательностей. Такого нету. Это факсион, вот это, как я сказал, ну, фантастика, такого нету. Моя свобода заканчивается только когда начинается свобода других. А что тогда насчет мусульман такого нету? Субханаллах. Вот, субханаллах. Его конец скоро. Он лицемер, показывает там лицемер, двойные страдания против мусульман. Я после Аллаха бег все дела мусульман везде. Это ролик хороший, посмотрите его на канале. Это тоже хороший. Вот наш урок. Обязательно лайк ставьте, если вы хотите поддержать канал, можно тоже какая-то кнопка есть, бывает там. Вот эта кнопка, вот это subscribe, не join, вот это. Спонсировать тоже можно делать, если вам не трудно. Это сейчас самое главное.